Приветствую на канале. Городской голова города Краматорска Гончаренко Александр Васильевич поздравил служащих исполкома. Это было в теплой обстановочке, в прямом и переносном смысле, с улыбкой, дружественно и красиво. Пожелал он служащим всего доброго, здоровья, успеха в следующем году, а самое главное – быть уверенными в своей работе. Ну а насчет уверенности он привел пример. Как приступая к своей должности, стал главой мэра, он сильно переживал, волновался. И постепенно он набрался уверенности. И один из примеров таких, он сравнил себя. Это то же самое обычно девочка, как на ледовой арене. Маленькая, чуть выше стала. А смотри, у нас до этого ехала, она как-то стоит уверенно. Думаю, не дай бог, я сейчас стану найти пойти. Все по тебе, 4 минуты. Ты не боишься, что ты упадешь? Я поначалу боялась, а потом привыкла. И не стала бояться, а потом начала получаться. Значит, 4 минуты. Поэтому не бойтесь, точно так, как девочка не боится. Точно ничего не боится. Мэр напомнил, как много своей команды они достигли за этот год. Это сравнение и этот пример мне показался интересным. Девочка как будто команда, новая, зашедшая в исполком. Пробыла она ровно год, и ей еще осталось править 4 года. Одним из примеров было, что 31 декабря запустили новые коммунальные автобусы. Автобусы «Троянда». Убрали других перевозчиков. Я думаю, наверное, что кого-то лишили работы, но, возможно, конкуренция и проезд подешевеет. Да, наверное, эта новая команда, как никто из предшественников, способна на многое. Ну, например, поставили паровоз в старом городе. Я бы еще поставил памятник трамваю, как памятник бесхозяйственности в городе Краматорске. Открываются и обновляются парки. В стратегии города Краматорска заложена программа «Сделать наш город Краматорск Парк-Сити». Красиво поставлены на бюджет города коммерческие частные проекты, а именно хоккейная и футбольная команда. Развитие спорта обеспечено. Закуплена новая коммунальная автотранспортная техника. Дороги почищены, мусор вывезен. Подача качества воды в Краматорске улучшилась, так как работают ранее разрекламированные очистные новые технологии. Национальная полиция получила новые авто, велосипеды, оружие. Значит, правопорядок будет на высоте. Создаются ли рабочие места? Да, создаются. А именно, с 2021 года привозят заключенных за 100 километров для переборки и переработки мусора. Наверное, чтобы не нарушать закон Украины по захоронению отходов. Развивается Краматорск, строится жилье. Кстати, как я попал на это мероприятие поздравления служащих исполкома? Был на митинге участников боевых действий, которые требовали улучшения жилищных условий. Простояли почти час на улице, никто к ним не вышел. И поднялись в этот зал, где было уютно и тепло. Хотелось бы напомнить, что вышеперечисленное делается за бюджетные деньги, за кредитные средства, которые вам, краматорчане, придется отдавать из своего кармана. Конечно же, не сейчас, это в будущем. Хотелось бы, чтобы Краматорск развивался, чтобы люди не уезжали за границу, чтобы посещали эти парки, появлялись рабочие места, чтобы люди жили и вели к процветанию нашего города. Видео получилось не очень качественное, так как простоял на морозе почти час и зайдя в тепло, для техники произошел перепад. Может, я что-то забыл, что сделалось за год. Может, у вас есть предложение. Пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Продолжение следует. Пойдем. Жарко. Я камеру заносить туда не хочу, Традиция.
Ну і підозрюємо, якщо так. Вот, Александр Добре. Де вас почекати, Олександр? Хорошо. Ну, годом поздравил. О, Лавочку. с Новым роком вас! Всех поздравляю. Должны предоставить. Ну что, вы не проходите, стоите? На масочку. Ну да, все распройдем. Ух ты! Не, мы просто снимаем ваш новорічный цвета, да. С Новым роком вас наступающим. Ладно, будем разговаривать с начальником. Заходим, ничего, не выводим. Чем лучше мы с вами работать, тем быстрее мы должны решаться задачи, скажем, каждый месяц становится все больше, появляются стройки, развивается транспорт, мы продолжаем ремонтировать больницы, улучшаем работу с нашими жителями, обратную связь, у меня лично точно жители не могут существует в отсутствии обратной связи с мэром. Поэтому, мэр без вас, без команды, без каждого из вас, без работы, без работы, которую каждый делает на своем месте, поверьте, работа каждого из вас, она очень важна. Даже если иногда вам кажется, что нам где-то неблагодарно, даже так бывает, я уже первый год, сейчас за первый год работы сделал, сколько задач, сколько бы ты чего не делал, все равно обязательно такая человеческая сущность всегда чем-то. Хотелось бы, чтобы мы работали, с своей стороны мы точно будем работать лучше, быстрее. Хочу пожелать вам в уходящем году, чтобы побольше проблем точно остались в этом уходящем году. А в новом году, чтобы все-таки было больше позитива, больше успехов вам и вашим семьям. Желаю, в первую очередь, конечно, здоровья, учитывая, что пандемия, скорее всего, за ближайшие месяцы никуда не уйдет, а вот в следующем году будем с ней жить. Поэтому здоровья, побольше оптимизма, успеха, ну, поменьше всего. Берегите себя, будьте здоровы, семейного благополучия. Я верю, что такие радостные лица у вас будут чаще. Выходите из спокойной грусти, есть кое-какие. Но это все-таки старался оптимистом. Здесь за себя могу сказать, делаю с вами, с вашими коллективами. Здесь он был, с одной стороны, сложен, да, слегка боялся, когда стал мэром. Потом где-то месяц-два я вспомнил себя, когда пришел на завод на домашний сталь в 91 году. Поверьте, я боялся точно так же, как я боялся в декабре 2020 года. Боялся чего? А вот вопрос, а смогу ли я? Помните в фильме «Бриллиантовая рука», да? Когда главный герой смеялся, смогу ли я? Чего боитесь? Смогу ли я? Не подумаю ли я? Вот это очень боялся, но скажу одно тебе, что с такой командой я точно ничего не боюсь. И вариантов у нас с вами нет, идти дальше, двигаться вперед, делать еще больше и лучше. Перемен в городе много, должно быть еще больше. И наш город должен быть точно самым лучшим на востоке Украины. Многие конкурируют с Мариуполем, у них есть чему поучиться, поверьте. Они на нашей стороне помогают нам во всем. Нам помогают также Харьков, Днепр, все то новое, что мы видим в городах. Кстати, когда что-то не знаешь сам, не уделяй время и не набивайте ошибки и учиться чему-то, что уже другие города прошли раньше и быстрее, пора. То не грех уже посмотреть и поучиться. Тем более не нам всем помогут. Это
мы все лучше, нам точно перенимать и будем перенимать. Где-то мы дорабатываем и делаем с учетом ошибок, которые эти города пошли. Поверьте, мы в этом году в разных вопросах в той же медицине и в освите могли наступить на ряд граблей, через которые прошел тот же Евро. И они сразу нам сказали, где они допускали ошибки, и мы уже эти ошибки не допустили. Ну, многие из вас знают о том, чего мы можем избежать. К счастью, кстати, мы видели маленький подарок жителям, что мы выехали наши 27 новых троян на маршруты. В принципе, отзывы позитивные, так совпало, что и получилось нам под новогоднюю ночь дать тот комфорт, который будет на следующий раз. Да, есть пожелания, я им всем отвечаю лично, не в личке, комментирую. Поэтому сил, оптимизма, здоровья и точно ничего не будет. Все у нас получится. Это то же самое, как вчера девочки на ледовой арене. Маленькая, чуть выше стала, что будет вперед. А смотрю, у нас до этого ехала на коньках, стоит уверенно. Думаю, не дай бог, я сейчас стану найти коллектив. Вот 4 года. Ты не боишься, что ты упадешь? Я поначалу боялась, а потом привыкла. Я не стала бояться, а потом не начала получаться. Девочки 4 года. Поэтому не бойтесь, точно так же, девочек не боится. Точно ничего не бояться. Нового году только успеха, всего хорошего. Вам спасибо еще раз за работу. И идемте дальше. Всем хорошо, следите за